Предстоит поговорить о цивилизационном пути и о нашем сотрудничестве, об элементах этого сотрудничества. Мне кажется, это важно, нужно, нам во многом можно посотрудничать. Я думаю, что коллеги из Абхазского университета, а также наших российских вузов, исследовательских центров успешно раскроют такую важную и актуальную тему. А мне хотелось бы рассказать несколько слов о трендах, которые есть у нас в России в области государственного управления, в области социального проектирования. Мне кажется, что это будет полезно послушать, и я думаю, что и для Абхазии это будет нужно, и мы вместе можем в этой области сотрудничать. В России за последние годы пришли к выводу, что в ходе, допустим, крупных каких-то политических кампаний, будь то предвыборные кампании или какие-то другие, сегодня уже не работают политтехнологические инструменты. Сегодня кампании выигрываются за счет и эффективны только за счет социальных проектов. Тех проектов, которые что-то дают людям. Простые политические проекты никого не интересуют в России на сегодняшний день. Никакие политические акторы и партии не выигрывают, если они не действуют по схеме «было», «стало» во время кампании и «будет завтра». Если во время кампании партии или лидер не совершили каких-то действий, которые приносят людям ощутимую пользу, то он воспринимается как неэффективный менеджер или неэффективная организация. И люди, в общем-то, довольно холодно относятся к таким политическим актам. Поэтому в России сегодня очень актуальна тема социального проектирования, социальных проектов, реализации их, в основном по решению каких-то социальных важных для людей проблем. Причем это и не в период предвыборных кампаний, это происходит и в постоянном таком режиме.